Всем привет! Сегодня готовим темные, ароматные, вкусные и очень мягкие домашние медовые пряники с глазурью. Готовятся они буквально за несколько минут, а съедаются еще быстрее. Все ингредиенты для этих пряничков вы найдете в описании под видео, и также они сейчас у вас есть на экране, и давайте готовить. Для начала подготовим жжёнку. Сюда я всыпаю сахар, здесь у меня 70 грамм. Ставим все это на небольшой огонь и доводим сахар до коричневого цвета. Вот здесь у меня видно, уже сахар начал плавиться. Сахар я на этом этапе не трогаю, не перемешиваю. Он стоит на небольшом огне и потихонечку подплавляется. Сахар здесь в принципе перемешивать не надо, но иногда можно покачать вот так кастрюльку для того, чтобы сахар весь подмокал и равномерно плавился. Через пару минут сахар у меня уже начал немного пениться, и масса начала темнеть все больше и больше. Здесь уже больше ориентируйтесь на свой вкус и на то, какого цвета пряники вы хотите получить. Чем темнее сахар, тем темнее будут пряники. И, соответственно, вкус тоже будет более такой карамельный. Вот такая масса в итоге у меня получилась, достаточно темная, я уже сняла с огня, и сюда теперь добавляем 120 мл горячей воды. Прежде чем добавлять воду, нужно массу слегка остудить. Воду вливаем аккуратно, несмотря на то, что вода горячая, карамель все еще по-прежнему тоже горячая, и она начинает пениться при соединении с водой. Если карамель плохо перемешивается, то я слегка просто покачиваю кастрюльку, и вся карамель, весь этот жженый сахар расходится в воде. Я перелью в отдельный стаканчик, в отдельную мерную чашку, для того, чтобы просто остудить немного нашу жидкость. Ну а теперь готовим уже само тесто. Для этого я большую миску поставила на весы, сюда я уже влила всю нашу воду вместе с карамелью, с жженым сахаром. Сюда же добавляем 80 грамм меда, я использую жидкий. Добавляю щепотку соли. Пол чайной ложки сюда же корицы, пол чайной ложки мускатного ореха и пол чайной ложки имбиря. Также нам понадобится растительное масло, здесь идет 55 миллилитров. Растительное масло лучше брать без запаха. Также добавляем 1 чайную ложку соды пищевой и все это хорошенечко перемешиваем. И прежде чем добавлять муку, нужно убедиться, что вся эта жидкость у нас не очень горячая. Она должна быть теплая, но не горячая. Также по рецепту понадобится 320 грамм муки. Я буду добавлять 2 захода и посмотрим, понадобится ли чуть больше или чуть меньше. Мука может быть немного разная, поэтому посмотрим по тесту. Тесто все еще очень липкое, поэтому я всыпаю всю оставшуюся муку, и в итоге на это тесто у меня ушло ровно 320 грамм муки. Муку я использую обычную общего назначения. Перемешиваем тесто. Тесто не должно быть липкое, оно не должно прилипать к рукам, но при этом оно не должно быть забито мукой. Важно это тесто вымешивать только до тех пор, пока вся мука не увлажнится. Слишком долго вымешивать не нужно, иначе пряники станут тугими и слишком твердыми. Это тесто уже хорошее, оно не прилипает к рукам, больше муку добавлять я не буду. Продолжаю вымешивать, пока тесто не приобретет равномерный цвет и структуру и текстуру. Вот такое оно получается, мягкое, везде одинакового цвета, и оно готово к формированию. Я буду использовать столовую ложку для того, чтобы формировать прянички. Это у меня ложка для мороженого, но сюда помещается ровно 1 столовая ложка. Формируем прянички, скатываем такие небольшие шарики и выкладываем их на пергаментную бумагу. Пергаментная бумага у меня не прилипает, поэтому я ее никогда ничем не смазываю. И в это время я уже начала разогревать свою духовку, все температуры на экране. Прянички готовы, и отправляем их выпекаться. Выпекаться они будут 10-12 минут до полной готовности. В итоге получаются вот такие красивые румяные прянички. У меня они простояли ровно 12 минут. Даем им немного постоять и остыть, а в это время приготовим глазурь для пряников. Глазурь буду делать самую простую, самую базовую. Для этого нам понадобится 4 столовые ложки с небольшой горкой сахарной пудры и 2 столовые ложки воды. Все это нужно будет хорошенечко перемешать до образования такой пастообразной текстуры. По необходимости всегда можно добавить немножко больше воды или немножко больше сахарной пудры для того, чтобы довести нашу глазурь до нужной консистенции. Перемешиваем все хорошенечко. И глазурь должна получиться вот такой консистенции. То есть она льется с ложки, но не как вода, не очень жидкая, но при этом и не очень густая. Хорошо стекает с ложки. В это время прянички у меня уже постояли и немного остыли. Они все еще слегка теплые. Перекладываю все пряники в большую миску. И сверху сюда же я наливаю глазурь. Поливаю все пряники со всех сторон глазурью.
Глазурь подсыхает достаточно быстро, поэтому как только влили глазурь, активно ложкой перемешиваем все прянички, пока они не покроются глазурью со всех сторон и не приобретут такой классический красивый вид. Я обычно перемешиваю очень активно секунд, наверное, 30, до тех пор, пока не почувствую ложкой, что пряники начали прилипать и к друг другу, и к ложке. И это как раз то самое время, когда прянички нужно вынуть и снова переложить на пергамент до полного подсыхания глазури. Посмотрите, какие красивые на данный момент пряники. Глазурь хорошо стекает, и я их перекладываю опять на тот же самый противень, где пряники у меня выпекались. Они будут стоять еще буквально минуты 2 до тех пор, пока глазурь полностью не схватится и не подсохнет. После высыхания глазури пряники совершенно не липкие и спокойно их можно брать руками. Глазурь не пачкает пальцы и хорошо держится. Посмотрите, какие красивые, румяные и очень ароматные пряники. Такие домашние пряники получаются безумно нежными и очень мягкими. Посмотрите, как они легко разламываются. И какие красивые внутри, темные, ароматные и очень вкусные.